Еще один тезис Павел говорит, но слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила Божья. Что значит юродство, друзья? Это вот другие переводы, посмотрим, да, современный перевод. Те, кто идет к погибели, считают, что весть о кресте это безумие. Еще один современный перевод. Ибо учение о кресте глупость для тех, кто потерян. Украинский переклад. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. І ще один український перевод: бо для тих, хто гине, учення про хрест це дурниця. Ось такий переклад. а да? Я бы в словарі в греческом значенні этого слова, в Біблії, конкретно в этом тексті, в этом стихі, це слово означає глупость, безуміе, юродство. То есть юродство в скобочках бессмысленный, безумный, глупый поступок. Слово о кресте для людей этого мира, юродство, есть глупость, безумие, дурница, да? бессмысленная какая-то вещь. Вы знаете, друзья, ну, нам не нужно обманываться. Нам нужно э, признать, что для этого мира проповедь Евангелия, проповедь про крест Христа ⁇ это безумие, это глупость, это дурница. Нам нужно это сегодня осознать. Знаете, как философы называли Павла? Вот есть э, Деяния 17 глава, 18 стих. Я хочу просто вот выдернуть оттуда он там, в общем, в Афинах благовествовал на площадях, везде на улицах, и философы там, некоторые из эпикурейских исторических философов стали спорить с ним, и одни говорили, что хочет сказать этот суеслов. Да? То есть не, это первая часть этого стиха. Как бы, да? вот, то есть они называли его суесловом. Это философы, это, это доктора и магистры да, философии там, в Афинах. Кто ты, ты Павел, что ты пришел? Суеслов. Знаете, в других переводах что, э, да, этот Пустомеля хочет сказать нам? Ну. А в украинском, да, то есть написано, счетцей базикова. Хочешь сказать? Ты. Базикова. Кот базикова, да? То есть, господи, прости. Ну, то есть, э, вот, друзья мои, че, это философы дали такую оценку Павлу. Это расстроило Павла? Нет. Они позвали его в Ариапах, чтобы посмеяться над ним, и он сказал там эту проповедь сильную. Уверовало всего лишь несколько людей, немного, но несколько людей уверовало. Среди них был Дионисий Ариапагит, один из э, потом известных отцов церкви. То есть другими словами, он понимал отношение мира. Он понимал, что мир, как бы, да, то есть э, его вот таким называют. И он понимал, для чего, что его ведут потроллить, высмеять. Но он использовал эту возможность, чтобы говорить. И говорил, да, то есть по делу. Чем раньше мы поймем, что этот мир никогда не признает нас за своих, и не полюбит, и не примет, тем раньше придет свобода от желания ему угождать. Чем раньше мы поймем, что мы всегда будем сектантами и фанатиками в глазах этого мира, тем раньше мы перестанем искать уважение и одобрение в его глазах. Чем раньше мы поймем, что Евангелие окажется глупостью и безумием для этого мира, тем раньше перестанем пытаться приукрасить это юродивое слово о кресте.